Аминь. Пожалуйста, можете выключить свои микрофоны? Да, потому что те, которые не выключили. 예. Спасибо большое. 네. 지난번까지는 우리가 제자학을 공부했고요. 오늘부터는 그 전도 제자의 30가지 응답이라는 교재를 같이 공부하려고 합니다. И сегодня мы начнем именно, имея материал 30, 네, 전도 제자의 30가지 응답. 30 ответов ученика-благовестника. 예, 그래서 오늘부터 30과를 공부할 계획입니다. И начиная сегодня, мы начнем с первой лекции до 30-й будем. 예, 첫 과가 복음의 흐름이라는 제목입니다. Первая лекция – это течение Евангелия. 성경 본문은 사도행전 1장 1절입니다. И местописание слова Деяния 1:1. 데오빌로여 내가 먼저 쓴 글에는 무릇 예수께서 행하시며 가르치시기를 시작하신부터 이렇게 되어 있습니다. Говорится, что первую книгу написал я к тебе, Феофил, о всем, что Иисус сделал и чему учил от начала. 네, 이 중요한 것은요, 이 데오빌로라고 보낸 이 서신은 원래 누가복음은 누가복음을 썼던 누가가 두 번째 보낸 서신입니다. И это второе послание Луки, которое он отправил. 그래서 누가복음의 내용을 말하는 거죠. Говорится о содержании Евангелия от Луки. 예, 그러면 누가복음에서 설명한 예수께서 행하시고 가르치신 그 내용 이후부터 일어난 일이 사도행전의 이야기입니다. И после содержания Евангелия от Луки сразу продолжается содержание Деяния. 자, 그렇다면은 우리가 누가복음의 내용이 이제 사도행전으로 이어간 것을 알 수가 있는 거죠. Можем понять, что содержание, которое было от Луки, перешло в Деяния. 그래서 우리가 말씀을 들을 때 가장 중요한 것이 메시지를 어떻게 붙잡느냐 하는 겁니다. Когда мы слушаем Божье Слово, это как мы ухватываемся за Слово. 자, 우리는 많은 메시지를 듣죠. И мы слушаем очень много посланий. 근데 나의 메시지로 붙잡는 경우가 흔치 않아요. Но очень мало того, что мы ухватываемся как в моем слове. 그래서 성경에 나와 있는 요셉의 이야기를 들어도 그건 요셉의 이야기지 나의 이야기가 아니다 이렇게 생각하는 사람 많아요. И очень много людей, которые слушают персонажа об Иосифе, но говорят, что это же Иосиф, а не я. 그래서 모세 이야기도 그냥 모세가 일어난 일이지 나의 이야기는 아니다라고 생각하는 사람 많아요. И даже много людей, которые слушают про Моисея, говорят, что это дела, которые были с Моисеем, а не со мной. 그러나 성경은 그 시대에 어떤 사람을 통해 썼지만 그 말씀을 보고 있는 그 보는 사람을 위해서 기록된 겁니다. Но это все написано для меня, который вижу это слово. 자, 그래서 먼저 우리가 성경과 성경의 그 역사에 대해서 좀 알 필요가 있겠죠. Во-первых, нам необходимо узнать о Библии и об истории. 자, 성경의 핵심이 뭐라고 생각하십니까? Как вы думаете, основная часть Библии? 성경의 핵심은 복음입니다. Основная часть Библии – это Евангелие. 자, 복음을 이해하려면은 왜 우리는 복음이 필요한지를 알아야 돼요. Если вы хотите понять, что такое Евангелие, нужно сначала понять, почему нам необходимо Евангелие. 아무리 복음이 소중하다 하더라도 복음이 필요하지 않다고 생각한다면 그 복음은 의미가 없겠죠. Насколько бы мы не думали, что Евангелие ценно, но она мне не нужна, то нет никакого толка от этого. 아무리 좋은 약이 있어도 그 약은 난 필요하지 않다 그러면 그 약은 의미가 없겠죠. И если есть хорошее лекарство, но я не нуждаюсь в этом лекарстве, то мне нет никакой, получается, разницы. 그러니까 복음의 필요성을 우리가 알아야 됩니다. И нам необходимо узнать о необходимости Евангелия. 원래 인간 창세기 1장 27절, 28절에 보면 하나님의 형상대로 창조된 존재죠. И вначале основной человек, Бытие 1:27, был сотворен по образу Божьему. 근데 창세기 3장 사건 때문에 인간에게는 심각한 문제가 온 것을 성경은 말하고 있습니다. Но Библия говорит, что после событий Бытия 3 главы к человеку пришли очень большие проблемы. 세 가지 근본 문제 때문에 인간은 망할 수밖에 없는 운명에 빠져버렸다는 겁니다. Говорится, что из-за 3 основных проблем человек попал в крах. 바로 이 인간의 근본 문제, 운명에 빠진 문제를 해결한 그 답이
하나님이 우리에게 말씀하신 복음의 핵심입니다. И основное содержание Евангелия, которое нам говорит Бог, который разрешит основные проблемы. 그래서 복음의 핵심은 뭐냐? 근본 문제의 해답을 말하는 것이죠. И основная часть Евангелия, это говорится о разрешении основной проблемы. 창세기 3장 15절의 주인공을 말하는 겁니다. Здесь говорится о герое Бытие 3:15. 출애굽기 3장 18절의 주인공을 말하는 거죠. И говорится даже о герое Исход 3:18. 이사야 7장 14절의 주인공을 말하는 겁니다. И даже здесь говорится о герое от Исаия 7:14. 그 핵심이 그리스도입니다. И содержание, основная часть это Христос. 인간은 그리스도가 필요하다는 거죠. И говорится, что человеку нужен Христос. 모든 인간은 그리스도가 필요합니다. И все люди нуждаются в Христе. 그 그리스도가 이 땅에 예수라는 이름으로 오셨다는 겁니다. Говорится, что этот Христос пришел на эту землю как Иисус. 자, 이게 성경이 말하고 있는 가장 중요한 내용이에요. И это очень важное содержание, которое нам Библия говорит. 그 다음에 우리가 알아야 될 게 뭐냐면, 근데 이 성경에 말하는 이 복음이 시간이 흘러가면서 자꾸 변질됐다는 겁니다. Но говорится, что со временем это Евангелие потеряло свой основной вид. 이 복음의 핵심은 점점 사라지고 껍데기만 남았다는 거죠. Говорится, что Евангелие, она потерялась и осталась только снаружи кожура. 그때마다 인간에게 많은 문제가 오고 재앙이 다시 들이닥친 이야기가 성경의 이야기입니다. И в Библии есть такие рассказы, что каждый раз, когда они утеряли Евангелие, к них пришли такие. 바로 그때마다 이 복음의 핵심을 알고 있는 사람들이 하나님의 은혜로 나타났다는 거죠. Говорится, что по Божьей благодати тогда были люди, которые 그 사람들을 가리켜서 렘넌트라고 하는 겁니다. И смотря на этих людей, мы говорим ремнанты. 이 렘넌트 구루터기라는 내용은 그냥 어린 아이를 말하는 게 아니라 이 회복된 복음을 깨달은 사람을 말하는 거죠. И здесь говорится ремнанты остатки не о маленьких детей, а те люди, которые осознали и восстановили. 요 복음을 회복한 그 사람들의 그 복음의 전달 여정이 성경에 말하는 전체의 흐름의 역사입니다. И здесь в содержании Библии истории говорится о тех людей, которые восстановили Евангелие, которое было утеряно. 그래서 두 번째 우리 성경의 역사에서 반드시 알아야 될 게 뭐냐면 전달해 가는 겁니다. И во-вторых, мы должны очень хорошо знать, если знаете об истории Библии, это передавать. 이 회복된 복음이 어떻게 사람들에게 전달됐느냐 하는 거죠. Говорится, что Евангелие, которое восстановили, как было передано другим людям. 자, 예를 들어서 모세가 희생제사라는 그 답을 알았어요. Например, Моисей знал об ответе жертвоприношения. 네, 그것을 이제 그 장로들에게 전달하죠. И он передал это старейшинам. 또 그 장로들은 또 백성들에게 전달합니다. И эти старейшины передали также народу. 그걸 알아들은 사람들이 이제 출애굽에 참여하게 되는 거죠. И люди, которые понимали это, они участвовали в исходе. 자, 종교개혁도 마찬가지입니다. И религия тоже. 어느 날 복음을 이해한 루터라는 사람이 나타났어요. И в один день был такой человек Лютер, который осознал Евангелие. 이 루터가 발견한 복음을 이제 전달한 것이죠. И Лютер, он выявил Евангелие и передал. 성경을 통해 전달하고 많은 서신을 통해서 사람들에게 전달한 거예요. И через Библию, и также через много посланий передал людям. 그래서 그 결과가 이제 종교개혁이라고 하는 것으로 나타난 거죠. И заключение этого того, что он поставил такую веру. 근데 사람들이 성경을 읽으면서도 성경의 핵심을 자꾸 잊어버리고 또 오해하니까 그것을 신학적으로 정립할 필요를 느낀 사람이 나왔습니다. И так как люди, читая Библию, все равно не до конца не понимали, поэтому вышел такой человек. 그 사람이 누구냐? 칼빈이죠. И этот человек Кальвин. 칼빈이 쓴 기독교 강요라는 책은요, 성경을 올바르게 볼 수 있도록 복음의 관점에서 볼 수 있도록 기록한 것이 기독교 강요. И Кальвин написал такую книгу, где написано, что как можно правильно понять. 이렇게 복음을 전달한 사람, 복음을 바르게 이해할 수 있도록 도와준 사람들의 그러한 수고로 인해서 종교개혁은 성공하게 된 거죠. И через усилия таких людей, которые старались хорошо все передать, благодаря им все восстановилось. 자, 이 사람들은 대개 16세기 때 일어난 일들이죠. И это дела, которые произошли в 16 자, 그럼 18세기, 19세기에는 어떤 일이 일어났었습니까? Но если так, в 18-19 веке какие дела произошли? 또 복음은 왜곡되고 변질됐거든요. И опять также Евангелие
они потеряли. 그때 복음을 제대로 깨달은 무디라는 사람과 웨슬레라는 사람이 나타난 거죠. И тогда вышли такие люди по имени Муди и Уэсли, которые поняли. 그들이 다시 복음을 들고 현장에 들어가서 전달한 사건이 기독교의 역사입니다. И история христианства это они осознали, вошли на место действия и смогли 자, распространить. 기독교의 역사는 어떤 역사일까요? История христианства какое? 복음을 회복했다가 복음이 변질되고 또 복음이 단절되고 그 사이에 일어난 재앙의 역사입니다. И это история тех бедствий, которые восстановили Евангелие, заново утеряли, и все повторялось. 그래서 우리가 말씀을 볼 때 이 말씀이 그냥 단순히 성경의 지식이 아니라 말씀이 단절될 때, 복음이 단절될 때 올 수 있는 재앙을 염두에 두고 말씀을 봐야 돼요. И мы должны смотреть на слово именно не знаниями библейскими только смотреть, а нужно смотреть даже на бедствие, что будет, если мы утеряем Евангелие. 그래서 이 복음이 전달된다는 얘기는 개인과 가문과 시대와 민족과 세계의 재앙을 막는 겁니다. И то, что передается правильно Евангелие, оно может остановить бедствие в этой эпохе. 어제는 그 어떤 불신자를 소개받고 가서 메시지를 했어요. И вчера меня познакомили с одним неверующим человеком. 아가씨는 아니지, 아이를 이번에 낳더라고요. 근데 나이는 26이 먹은 아가씨예요. И молодая девушка, которой 26 лет, которая уже есть ребенок. 남자는 21살이고요. А мужу ее, получается, 21 год. 근데 이 아가씨가 굉장히 그 방황을 하다가 우연히 남자를 만나서 이제 동거를 했는데 아이가 생긴 거죠. И эта молодая девушка, она очень долго заблуждалась в этом мире и встретила мужчину, с кем начала проживать вместе. 근데 얘기를 들어보니까 가문에 굉장한 그 재앙이 있는 거예요. И послушав ее рассказы, я увидела, что в ее семье есть большие бедствия. 남동생이 백혈병으로 6년간 투병을 하다가 21살에 죽었더라고요. И младший ее брат, он заболел неизлечимой болезнью и умер, когда ему было 21 год. 그 엄마하고 아버지는 또 이렇게 문제가 있어서 또 나중에 이혼하고요. И отец и мать из-за проблем они развелись. 가족 중에는 멀쩡히 학교 잘 다니다가 정신병이 와가지고 정신병에 빠진 사람도 있고. И также среди ее семьи есть родственник, который хорошо учился, но в конце концов попал в психическую больницу. 내가 그 자매한테 그랬어요. 지금 남자하고도 결혼한 것도 아니고 동거를 하고 있더라고요. И я сейчас смотрю на нее, и она, оказывается, не замужем за этого мужчины, а просто они вместе живут. 원룸에서 방 하나짜리에서 사는 거예요. И она снимает однокомнатную квартиру, в маленькой комнате живут. 제가 가서 그 얘기했어요. 지금까지 삶이 저주와 재앙 속에서 사는 것 같다 그랬더니 울면서 자기는 그렇대요. Я сказала, ты, наверное, до этого времени жила внутри проклятия и бедствия, а она плачет сказала, что да. 근데 그 운명을 바꿀 수 있는 길이 있다면 그 길을 선택하겠냐 그랬어요. Но я спросила, а если есть путь, который может изменить твою судьбу, выберешь ли ты? Она сказала, да. 당연히 그렇게 하지요 그러더라고요. Она говорит, конечно же, я выберу. 당신은 운명을 바꿔보려고 뭘 노력했냐라고 했어요. Я спросила, как же ты старалась, чтобы изменить свою судьбу? 자기는 희망이 없었기 때문에 그냥 포기하고 살았다는 거예요. Она говорит, так как у нее не было никакой надежды, она сдалась. 그래서 많은 사람들은 돈을 벌어서 운명을 바꾸려고 하거나 결혼을 통해 운명을 바꾸려고 하거나 공부를 통해 운명을 바꾸려고들 노력한다. 내가 얘기했더니 자기는 두 번째 같대요. И я спросила, в основном люди пытаются изменить свою судьбу, заработая много денег или построить хорошую семью, ну или учиться хорошо. Она говорит, наверное, второе. 자기 인생이 너무 불행해서 지금 결혼을 해서 좀 행복해 볼까 했는데 남자는 21살 어리예요. 그러니까 경제 능력도 없는 거예요. 얼마나 힘들겠습니까? И так как у нее тяжелая жизнь была, она хотела через новую семью построить брак и разрешить все свои проблемы, но на самом деле все не так получилось. 이제 한 번도 우리 자매님이 생각하지 않은 방법을 내가 오늘 소개해 주겠다 그랬어요. Я сказала, я сегодня вам расскажу об одном способе, о котором вы даже не задумывались. 하나님을 만나야만이 당신의 운명을 바뀔 걸 다 알겠어요. И я сказала, встретившись вместе с Богом, только тогда изменится ваша судьба. 그러면서 하나님을 만나면 된다 그랬더니 어떻게 만나냐는 거예요. Я сказала, ты можешь встретиться с Богом, и эта девушка говорит, как я могу? 예수님을 믿으면 하나님을 만나게 되고 그때는 운명이 바뀐다 얘기했어요. И я сказала, если ты встретишься с Иисусом, только тогда твоя судьба изменится. 근데 자기 이모가
늘 예수님을 믿으라고 설명하고 했는데 안 믿어진다는 거예요. Она говорит, что до этого ее тетя без конца говорила, что надо верить в Иисуса, но она не может поверить. 그래서 믿으려고 했으니까 안 믿어진 거다 그랬어요. Я спросила, так как ты старалась верить, не получилось. 믿어줘야 된다 그랬어요. Я сказала, что нужно поверить. 그러려면 방법이 하나밖에 없다 그랬어요. Но я сказала, есть только один способ. 앞으로 나하고 믿어질 때까지 말씀을 듣는 거다. Я сказала, до того, как у тебя не появится вера, ты должна вместе со мной всегда слово проходить. 그 로마서에 있는 말씀을 제가 증거해 줬어요. И я передала местописание, которое говорится в Римлянам. 믿음은 예수 그리스도의 말씀을 들을 때 생긴다고 하니까 말씀을 듣다 보면 생길 것이다. Я сказала, что вера в Иисуса Христа появляется только тогда, когда мы слушаем Божие Слово. 믿으려 하지 말고 믿어질 때까지 말씀 들어보자. Я сказала, не старайся поверить, а давай слушать Божье Слово до того, как не поверится. 자기한테 와서 말씀을 증거해 주신다면 너무 감사하겠다. Она говорит, что она будет очень благодарна, если я буду к ней каждую неделю приезжать и давать слово. 그래서 이제 다락방이 열렸어요. И я, получается, таким способом открыл горницу. 말씀이 어떻게 나타나냐면 이 말씀이 없으면 재앙이 임한다는 것을 발견해야 되는 거죠. Нужно выявить то, что если не будет Божьего Слова, то придут бедствия. 복음의 말씀을 붙잡을 때 우리의 운명이 바뀌고 재앙이 떠난다는 것을 아는 것이 바로 이 복음의 흐름입니다. И чтение Евангелия это знает то, что когда мы слушаем Божье Слово, то мы можем все изменить. 세계 1차 대전, 2차 대전과 수많은 민족들의 전쟁들은요. 그 근본으로 찾아 들어가면 복음을 상실한 시대에 나타난 재앙입니다. И основная причина таких войн, как Первая и Вторая мировая война, это все из-за того, что они утеряли Божье Слово. 그래서 하나님의 말씀과 인류의 역사는 불가분해간 서로 관계가 깊어요. И поэтому история человечества вместе с Богом, они находятся вместе, взаимоотношения. 복음이 증거되지 않고 복음이 왜곡되면 그 시대와 그 사회와 세계는 재앙에 빠지게 되는 겁니다. Если Евангелие не будет провозглашено и не будет передано, то в ту эпоху придут бедствия. 이거를 깨닫는 사람들이 바로 전도자고 이게 렘넌트입니다. И люди, которые поняли это люди, которые говорятся благовестники и ремнант. 우리 사명자분들에게 필요한 게 뭘까요? И что же необходимо нашим предназначенным? 사실 우리가 살다 보면 돈도 필요하고 뭐 성공도 필요하고 지식도 필요하고 다 필요하지만 이 모든 것들 위에 중요한 게 있어요. Конечно, пока мы живем, нам необходимы деньги, успех, но есть важнее, что нам необходимо больше всего. 복음이라고 하는 이 발판이 만들어지지 않으면 모래 위에 지은 집처럼 무너져 버려요. У нас должен быть основной фундамент Евангелия. Если ее не будет, то это будет как песок, как дом, который построен на песке. 이것을 아는 것이 복음의 흐름을 아는 겁니다. И знание этого, это знать течение слов. 자, 그다음에 그럴 때 우리가 이제 메시지가 얼마나 중요한지 아는 거죠. Если так, мы начинаем знать, насколько же послание важно. 메시지는 바로 이러한 복음의 흐름을 가지고 전달하는 겁니다. И через такое Божье послание мы начинаем говорить о Божьем Слове. 그래서 메시지는 정확히 말하면요, 그 현장에 맞는 메시지를 전달해야 되는 거죠. Необходимо проповедовать именно словом, которое нужно для этого действия. 그래서 전체의 흐름을 보는 눈이 있어야 돼요. Необходимо иметь такие глаза, увидеть течение. 전체라고 하는 것은 나를 포함하고 또 다른 사람을 포함하고 그 다음에 현장을 그리고 역사를 다 보는 걸 말하는 겁니다. О том, что увидеть все течение, это говорится себя или историю, которая идет. 우리가 세상을 보면 어떻게 보입니까? И когда мы смотрим на мир, как мы смотрим? 세상은 어마어마하게 크게 보이고 강하게 보이죠. Мир, он очень большой и кажется очень сильный. 근데 그 안에 있는 나는 되게 약해 보인단 말이에요. Но кажется, что я, который нахожусь внутри этого, кажется очень слабой. 이 강한 세상 속에 약한 내가 살면 어떻게 되겠어요? Что если в таком сильном миру буду жить я, который слаб? 완전히 이제 망하는 거죠. Получается, человек разрушен. 그냥 뭐 불신자들에게 짓밟히게 되는 거죠. Получается, что мы будем находиться под ногами неверующих. 그래서 말씀을 붙잡으라는 겁니다. И поэтому говорится, ухватитесь за слово. 가장 강력한 보좌의 힘이 바로 이 말씀에서부터 나오는 거죠. Сила небесного престола это исходит от Слова Божьего. 복음의 말씀을 잡으면 보좌의 힘이 임하게 되는 겁니다. Когда мы ухватываемся за Божье Слово, на нас исходит сила небесного престола. 그래서 우리가
유목사님 이 본부에서 나오는 이 메시지 여러분이 집중해서 들어야 돼요. И вы должны очень хорошо сконцентрированно слушать послание пастора Рибасу и находиться внутри течения деноминации. 우리 메시지 본부의 그 유목사님을 통해 주는 메시지는 그 우리의 대치점, 우리가 싸워야 할 대상이 명확합니다. У нас конкретно есть выявлено, с кем мы должны бороться. 그 대치점이 뭐냐면 3단체예요. И это 3 организации, с кем мы должны бороться. 세상을 완전히 장악하고 움직이는 세계를 말하는 거죠. Это говорится о том мире, который захватили этот мир и управляет миром. 그래서 메시지가 오직 유일성 재창조라는 메시지를 주는 겁니다. Поэтому Господь нам дает такое слово только единство и воссоздание. 세상은 세상 신이 세상 인동이 붙잡고 있거든요. Говорится, что дух этого мира захватил этот мир. 네피림의 힘으로 바벨탑의 힘으로 세상을 잡고 있어요. И через Исполину, через Вавилон они захватили этот мир. 그래서 그들에게 대충 적당히 해가지고는 안 되는 거거든요. Поэтому нельзя, чтобы мы немножко делали. 불신자들도요, 성공을 위한 노력이 대단합니다. Верующие люди, они ради успеха очень сильно стараются. 불신자 중에 성공한 사람들 얘기 들어보면 진짜 피도 눈물도 없어요. И если вы слушали рассказы неверующих, которые добились успеха, у них даже нету слез. 그래야 성공한다는 거거든요. Они говорят, что только так можно добиться успеха. 전 그 들어보면 그렇게 불신자의 성공자들을 보면 그건 맞아요. 그렇게 해서 또 성공해요. И смотря на них, да, они так добиваются успеха. 그런 시대를 보면서 우리가 그 시대의 위기도 알고 문제도 알잖아요. Посмотря на таких людей, на этот мир, мы знаем кризис этого мира. 그렇게 강력하게 그렇게 엄청난 의지로 만든 세상이 제대로 돌아가냐면 또 그렇지 않거든요. Кажется, вроде бы мир очень хорошо крутится, на самом деле это не так. 그 세계를 바꾸려면 우리가 어떻게 말씀을 잡아야 되겠습니까? Если изменить этот мир, как мы должны ухватиться за Божий? 오직으로 잡지 않으면 절대 안 돼요. Если мы не ухватимся за только, не получится. 가끔 어떤 분이 그러더라고요. 우리 메시지 너무 강하다 그러대. 그게 강한 게 아닙니다. 불신자의 현장을 보면 이게 강한 게 아니고요. 그렇게 하지 않으면 안 되는 거예요. Человек говорит, что послание, которое мы говорим, немножко сильное, но оно и должно быть таким. 초대교회 마가다락방의 성도들의 삶을 보면요, 그 대충 해가지고 그 시대의 흐름을 막겠습니까? И разве ранее церковь и горница Марка, это же было правильно в ту эпоху? 솔직히 말하면 그 스테반 같은 그런 오직이 되지 않고야 어떻게 그 시대의 재앙을 막겠어요? Стефан, если бы он не пользовался за только, как он мог тогда остановить бедствие? 아나니아 삽비라가요 대충 그냥 어떻게 좀 넘어갈까 했던 사람이에요. И Анания, и Сафира, те люди, которые хотели просто пройти. 그 대충 그게요, 그거 살아남지 못합니다. Если делать немножко, то человек не может остаться в живых. 이건 강하다 안 강하다가 아니고요. 우리가 대치하는 우리가 대적해야 할 흑암의 세력을 알면은 오직 유일성 재창조를 잡을 수밖에 없어요. И мы должны хватиться за только единобожие воссоздание, если мы хотим сокрушить силы тьмы, которые есть. 자, 그러면서 우리 강단 메시지의 흐름을 잡으셔야 돼요. Если так, мы должны хватиться за кафедральное слово. 강단 메시지는 지금의 우리의 현장입니다. И кафедральное слово это сейчас наше местодействие. 어떤 의미에서는 지금 나의 시간표를 보는 거예요. В какой-то степени это увидеть мое расписание. 우리들의 시간표를 보면 어떻게 나오죠? Если увидеть наше расписание, то как? 무엇이 각인뿔이 체질됐나요? И что же у нас запечатлелось, укоренилось и сущностно? 우리의 24는 뭐로 돼 있죠? И 24 наше как? 우리의 25는 어떤 응답 속에 오겠습니까? И 25. Какой же ответ придет? 가끔 우리 성도님들 보면요, 평상시에는 오직 예수 또 막 복음 이렇게 하다가 본인한테 조금만 손해가 오면요, 금방 얼굴빛이 바뀌어요. Есть такие верующие, которые даже будни не говорят только Христос, но если у них есть какие-то недовольствия в себе, они начинают меняться. 그러다 본인한테 조금이라도 이익이 오면 또 얼굴빛이 착 좋아져요. А если у нее что-то хорошее, у них дела идут, то они начинают светиться. 그래서 우리의 오직 유일성 재창조가요, 나 때문이 안 되는 거예요. И поэтому только единобожие воссоздание из-за меня не получается. 그래서 우리가 나의 각인뿔이 체질을 바꾸라는 거예요. Поэтому говорится, что мы должны изменить свою запрещенную укорененную. 시공간을 초월하는 그 능력을 잡으라는 거예요. И говорится, что нужно ухватиться за ту силу, которая будет превосходить пространство времени. 보호자의 힘을 붙잡으라는 거거든요. Говорится, что нужно ухватиться за силу небесного престола. 우리의 인생의 그 로드맵을 237의 빛으로 잡으라는 거예요. Нужно ухватиться за нашу жизнь, как за 237 и свет. 사실 내가 내 자녀 이렇게 자녀하고 행복하게 사는 것도 좋은 일이죠. И по правде
Вначале это хорошо, что я со своими детьми могу жить счастливо. 아이, 부부가 서로 오손도손 사는 것도 좋은 일입니다. И нормально, что супруги иногда могут быть так жить. 그걸 나쁘다는 얘기는 아니죠. Это не говорится, что это плохо. 근데 그게요, 내가 의지대로 그게 되지 않습니다. Но это не получается, как я хочу. 강한 자를 결박시키지 않으면 그 소박한 꿈도 이루어지지 않아요. Если не сокрушить большую силу, то даже маленькое невозможно совершить. 강한 자를 우리가 제압하지 않으면 우리가 그렇게 소박하게 살고 싶은 그 꿈도 성취가 안 된다니까요. Если мы не сокрушим ту большую силу, которая нам мешает, то мы не сможем исполнить свою маленькую мечту. 24 복음 속에 있으란 말이 힘든 게 아닙니다. 그건 필연적이고 당연한 일입니다. Находиться 24 часа внутри Евангелия, это не тяжелое, это необходимое. 그래서 이 말씀이 우리의 현장으로까지 흘러가도록 해야 돼요. Поэтому нужно, чтобы это слово дошло до моего местодействия. 그리고 나의 개인 현장에서도 이게 흘러 들어가야 돼요. Даже в моем отдельном местодействии это слово должно вместе идти. 그래야 내가 살고 우리 현장이 살고 가문이 살고 민족과 세계가 사는 거죠. И только так я буду жить, моя семья будет жить, мой род и даже эта эпоха. 그 다니엘이 그 다니엘서 1장 8절 9절에 보면 뜻을 정하여 이렇게 하잖아요. И Даниил 1:8 сказал так. 그때 그 왕이 다니엘에게 요청하는 것이 뭐 어마어마한 요청한 게 아니고 너 내가 왕궁에서 먹는 음식 줄 테니 이 음식 먹을래? 그러면서 너 나하고 잘 지내보자 이런 말이거든요. И царь говорит Даниилу, что давай вместе в моем дворце кушать ту еду, которую я тебе дам. 너의 믿음만 그렇게 강조하지 말고 네 신앙만 얘기하지 말고 적당히 이렇게 좀 타협해가면서 이렇게 좋게 살아보자 뭐 이런 얘기잖아요. И этот царь говорит, давай мы будем жить просто, не говоря о твоей деятельности. 그게 굉장한 유혹이겠죠. И это было большое искушение. 뭐 대충 적당히 하면은 뭐 뭔가 될 거라는 생각할 수도 있지 않겠어요? И вроде бы кажется, что получится. 실제로 그랬으면 그 다니엘의 인생이 어떻게 됐을까 저 상상해봐요. И я немножко думаю, а что если бы тогда Даниил послушал себя? 왜냐면요. 그 이후에 왕들이 많이 바뀌었거든요. Потому что в те времена цари, они всегда менялись. 그러면 이 왕하고 적당히 잘 지냈다. 그럼 다음 왕이 바뀌었을 때 이 사람은 어떻게 했겠어요? А что если он сейчас хорошо ладит с этим царем? А что если поменяется царь-то? 다니엘의 목숨이 그렇게 오래 버티지 못했을 거라고 저는 생각이 돼요. Я думаю, что, наверное, Даниил бы не смог бы долго прожить. 뜻을 정하여 딱 하니까 그 왕도요. 처음엔 기분 나빴을지 모르지만 얘 남다르구나 이렇게 봤겠죠. И так как Даниил положил в сердце своем, может, вначале царь не понял его, но он все равно признал его. 남들을 나중에 보면요. 왕들이 그 다니엘을 이렇게 사자굴에 던져놓고도요. 되게 안타까워합니다. 왜? 이 보통 사람이 아닌 걸 알거든요. И потому что даже когда люди бросили Даниила в огонь, они знали, что это непростой человек. 우리가 적당히 해서 될 것 같지만 그게 의외로 안 됩니다. Вроде бы кажется, что мы можем немножко делать, то получится, на самом деле это не так. 우리가 정말 역사의 흐름을 보고 시대의 흐름을 보면요. 오직 유일성 재창조나 언약으로 잡지 않으면 안 되게 돼 있어요. И смотря на течение этой эпохи, если мы не хватимся не за только единобожьего создания, то ничего не получится. 어쩌면은 그 신앙생활하는 동안에 우리가 이런 오직 유일성 재창조는 강한 용어를 들을 때 피곤하다 하게 느끼는 분도 있을지 몰라요. И может быть будут среди людей люди, которые слушают такое слово, будут говорить, что они устали. 근데 이 말씀이 피곤하다 하고 적당히 하면 인생이 피곤해집니다. Но если человек будет слушать слово, скажет, что он устал и будет делать немножко, то он от жизни даже устанет. 인생이 고달퍼져요. И жизнь станет тяжелой. 누구 말대로 되는 일도 없고 안 되는 일도 없고 그 인생이 고달퍼져요. И будет такая жизнь, что ничего не будет получаться, даже если стараться. 오직 유일성 재창조의 언약으로 원색적으로 딱 잡아버리면요. 그거 좀 피곤한 것 같지만 인생이 되어진다니까요. Но если хватиться за только единобожьего создания, пусть это немножко тяжело, но жизнь изменится. 그래서 말씀의 흐름을 우리가 안다면 세 가지 시간표를 알게 될 겁니다. И если мы знаем течение слова, то мы будем знать о 3 расписаниях. 과거의 모든 문제가 아니고 발판이라는 게 보여요. Мы будем знать, что все проблемы прошлого это не проблемы, а наоборот основной фундамент. 현재의 삶이 힘든 것 같지만 아닙니다. 미래와 연결돼 있어요. Вроде бы настоящая моя жизнь тяжелая, на самом деле она соединена с будущим. 미래의 응답은 오늘 지금 나의 선택과 관련돼 있어요. И даже ответы будущего это сейчас зависит сегодня. 그래서 오늘 내가 정말 복음으로 오직을 선택해보면
나의 미래는 달라지죠. Если сейчас я ухвачусь за Божий Завет, то мое будущее не изменится. 그래서 역사 속에서 보면 하나님의 말씀이 어떻게 체험했는지를 우리가 봐야 될 필요가 있습니다. И через историю мы должны видеть, как же совершилось Божье действие. 창세기 18장 17절에 보니까요. 여호와께서 이르시되 내가 하라는 것을 아브라함에게 숨기겠느냐 이런 말씀이 있어요. И от Бытие 18:17 говорится так. 이게 무슨 얘기냐면요. 하나님의 말씀은 완벽하게 성취된다는 얘기입니다. И говорится, и сказал Господь Илията Авраама, что хочу делать. Здесь говорится о том, что Бог, Он абсолютно. 그래서 우리가 이 말씀을 붙잡을 때 보석처럼 잡으셔야 돼요. И поэтому, когда мы слушаем слово, мы должны как-то драгоценный камень ухватиться. 여러분, 우리가 누가 아주 귀중한 보석이나 보화나 금을 주면 대충 소유합니까? 아니면 잘 관리합니까? Если вам кто-то дарит драгоценные камни или золото, как вы ее храните бережно или как? 하나님의 말씀을요 굉장히 소중하게 여기고 귀하게 붙잡으면 반드시 그렇게 응답되어집니다. А если мы уходим за слово как за очень ценное, за драгоценное, то обязательно придут ответы. 히브리서 4장 12절에 이런 말씀이 있어요. От Евреям 4:12 говорится так. 하나님의 말씀은 살아있고 활력이 있고 좌우에 날선 어떤 검보다도 예리하고 혼과 영과 및 관절과 골수를 찔러 쪼개기까지 하며 또 마음의 생각과 뜻을 판단하시나니 이렇게 나와 있어요. Говорится, что ибо Слово Божие живо и действенно, и острее всякого меча. 하나님의 말씀은 살아있다라는 겁니다. Говорится, что Божье Слово оно живое. 이게 굉장한 거죠. И это очень важно. 왜 그러냐면 말씀이 곧 하나님이라고 그랬잖아요. Почему? Потому что говорится, что Слово есть. 요한복음 1장 1절에 보면 말씀이 곧 하나님이시다 이렇게 나왔어요. И от Иоанна 1:1 говорится, что Слово есть Бог. 하나님은 당신의 모든 계획과 뜻을 말씀 속에 다 담아놨다는 얘기죠. Говорится, что Бог все сокрыл свое внутри Слова. 그래서 우리가 현장에서 이 말씀 운동을 펼치는 것이 최고입니다. И поэтому самое лучшее это то, что мы на местах действия распространяем Божье Слово. 저는 우리 우크라이나 사명자 여러분이 지난번 제가 300명 영접 운동 그 요청한 적이 있었어요. И на прошлой неделе я вам дал задание записать 300 контактов. 해보셨나요? И попробовали его сделать. 표정을 보니까 하신 분도 있고 어떤 분은 이런 게 있었나 하는 분도 있을 것 같은데 이걸 딱 한번 해보셔야 돼요. 현장 말씀 운동을 펼쳐보셔야 돼요. И смотрю на вас, может быть, есть люди, которые делали уже, ну или даже кто-то впервые слышит, но вы должны попробовать. 저도 그 생각을 하고 있었더니 어저께 이렇게 다락방이 딱 열리더라고요. Я тоже задумывался об этом всегда, и вчера наконец-то открылась новая горница. 자, 그래서 말씀 속에서 일어나는 하나님의 확실한 미션을 잡고 전달해야 됩니다. И нужно внутри Божьего слова выявить миссию и преподавать. 확실한 미션이 뭘까요? А уверенная миссия это какое? 하나님의 나라입니다. Это Божье Царство. 우리가 말씀을 복음을 현장에 증거하면 그 현장에 반드시 하나님 나라가 임해요. Если мы с уверенностью будем провозглашать о Божьем Слове на местах 10, то на этом месте обязательно снизойдет Божье Царство. 뭐 지금 당장 무슨 변화가 안 보여도 상관없습니다. 말씀은 씨같아서 뿌려지면 싹이 나게 돼 있어 어느 날. И пусть даже если сейчас нет, вроде бы нет никаких изменений, но слово это как семя, в один день даст плоды. 예수님이 왜 감난산에 제자들을 모아놓고 40일 동안 하나님 나라 이야기만 했을까요? И почему же Иисус, собрав учеников в течение 40 дней на горе Елеон, говорил о Божьем Царстве? 이제 제자들은 예수님이 부활한 주님을 봤기 때문에 이제 복음에 대해서는 정확히 알게 됐어요. И так как они увидели воскресшего Христа, они начали теперь слушать об Евангелии. 아, 예수님이 그리스도구나. 이건 알았어요. Они поняли, что Иисус есть Христос. 이제 나의 복음이 돼야 되거든요. И теперь нужно, чтобы это стало моим Евангелием. 내가 알고 있는 이 그리스도의 복음을 가서 전했을 때 어떤 일이 일어날지를 알아야 И 되거든요. нужно знать, что мое Евангелие, Иисус Христос, который я знаю, что произойдет, если я буду это провозглашать на местах действия. 근데 그게 이제 제자들이 받아야 응답이잖아요. И это ответы, которые должны были получить ученики. 그 40일간을 그 얘기한 거예요. И в течение 40 дней Господь говорил, 복음을 머리로만 기억하지 말아라. что не помните Евангелие только головой. 복음을 책상에서만 이렇게
앉아서 받지 И 말아라. не записывайте Евангелие только на столе. 복음을 알고 그냥 그렇구나 하고 그냥 기억만 하지 말아라. И не помните услышать только об 이 Евангелии. 복음을 가지고 현장에 들어가라. Имея это Евангелие, идите на место действия. 그곳에 말씀을 점거해보고 말씀 운동을 펼쳐봐라. И свидетельствуйте о Божьем Слове на местах действий и откройте двери. 그러면 하나님 나라가 임할 것이다. И только тогда созойдет Божье 이 Царство. 말을 알아들은 빌립이 사마리아로 가본 거예요. И Филипп, который понял это слово, он пошел в Самарию. 그 사마리아 가서 복음을 전해본 거예요. И в Самарии он начал проповедовать. 그 사마리아가 변하는 거예요. И Самария изменилась. 제가 볼 때는요, 빌립이 더 충격받았을 거예요. Мне кажется, Филипп сам получил шок. 야, 이게 진짜 되는구나. Что это на самом деле, оказывается, 이게 получилось. 이렇게 변화가 일어나는구나. Оказывается, так происходит. 에디오피아 내시에게 복음을 전하면서 그 얘기 했을 겁니다. И, наверное, даже в Эфиопии, когда Евнухам он проповедовал, 당신이 붙잡은 복음, 당신 나라 가서 전해봐라. 거기 하나님 나라가 임할 거다. что идите в свои страны и попробуйте провозглашать о Божьем Слове, что тогда произойдет, увидите. 이걸 가장 정확하게 체험한 것이 바울입니다. И Павел, тот, который испытал это на себе очень хорошо. 이 바울은 가서 복음을 전하는 현장마다 하나님 나라가 다 임하는 걸 자기가 체험한 И 거잖아요. Павел на каждом месте здесь увидел, что происходило, когда он свидетельствовал о Божьем Слове. 그래서 에베소에 가가지고 석 달 동안 그것만 얘기하잖아요. И в течение 3 месяцев, находясь в Ефесе, он говорил только о Божьем Слове. 그랬더니 이 에베소가 완전히 뒤집어졌어요. И после этого Ефес, он изменился. 그때 거기서 그는 확신을 갖게 됩니다. И тогда он начал иметь уверенность, 로마에 가서도 전하면 되겠구나. что я должен пойти также в Рим. 로마에 가서 전하면 로마도 바뀌겠구나. И он был уверен, что если он в Риме будет свидетельствовать о Божьем Слове, то и Рим изменится. 그래서 사도행전 19장 21절에 있어요. 로마도 보아야 하리라 이렇게 И 말씀하셨어요. поэтому Деяние 19:20 сказал, что я должен видеть Рим. 그래서 요한계시록의 1장 1절에서 3절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому Откровение 1:1-3 говорится так. 하나님의 말씀을 읽는 자, 듣는 자, 그 기록된 것을 지키는 자는 복이 있다. 이렇게. И блажен читающий и слушающий слово пророчества сего и соблюдающий написанное в нем, ибо время близко. 3 стих. 우리가 말씀을 정말 믿고 붙잡으면, 그리고 그걸 붙잡은 말씀을 현장에 전달하면 역사가 일어나게 돼 있습니다. Если мы будем верить и ухватимся за это местописание, которое написано, то и будем свидетельствовать на местах действий, то обязательно произойдут действия. 우리 우크라이나 사명자의 가장 중요한 특징이 뭐냐? 이제 복음을 아는 여러분 아닙니까? И самая важная особенность служителей, которые находятся в Украине, это то, что вы знаете Евангелие. 이제 복음을 전달하는 사명을 꼭 체험하시길 바랍니다. И я желаю, чтобы вы теперь ухватились за то, чтобы испытать это Евангелие. 그래서 복음을 지식으로만 아는 게 아니라 현장에서 체험으로 느껴지기를 주의 이름으로 И 축원합니다. мне, Господа, желаю, чтобы вы не только знаниями знали Евангелие, а на ваших местах действиях могли испытать это на себе. 이어서 2강입니다. И сразу продолжу вторую лекцию. 237을 치유한 사람들에 대한 제목입니다. И тема слова – это люди, которые исцелили 237 стран. 사도행전 1장 11절로 12절에 있는 말씀입니다. Местописание, Деяние 1 глава, с 11 по 12 стих. 사도행전 1장 11절로 12절 말씀을 우리가 보면 이런 얘기거든요. И если мы рассмотрим… 요한복음인가? 아니. 요한복음 1장 11절로 12절입니다. 요한복음. Там поправочка от Иоанна, 1 глава, с 11 по 12 стих. 제가 이거 인쇄할 때 좀 실수했네요. 요한복음 1장 11절로 12절입니다. И кажется, там с распечаткой произошла ошибка. От Иоанна, 1 глава, с 11 по 12 стих. 여기에 보면은 자기 땅에 오매 자기 백성이 영접하지 아니하였으나 영접하는 자 곧 그의 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨느니라 이렇게 나왔어요. Что пришел к своим, и свои его не приняли, а тем, которые приняли его, верующего имя его, дал власть печатями Божьими. 영접한다는 말이 대단히 중요한 얘기죠. И очень важно то, что принять. 우리가 영접할 예수님을 진짜 영접하는 순간 가장 중요한 신분이 바뀝니다. И когда мы принимаем Иисуса Христа в свое сердце, то наше положение меняется. 자, 우리가 237 하면 전 세계죠. 전 세계를 어떻게 치유할 수 있을까? 그 치유의 조건을 알아야 되겠습니다. И мы должны знать об условиях исцеления 237 стран.
아까 우리 1강에서 했던 메시지하고요, 굉장히 연관성이 있어요. И немножко очень похоже на первую лекцию. 정확한 복음이 증거돼야 돼요. И нужно, чтобы было провозглашено настоящее, четкое Евангелие. 그리고 두 번째는 정확하게 현장에 맞는 메시지가 전달돼야 돼요. Поэтому нужно написать здесь правильное слово. 그리고 이 메시지가 정확하게 전 세계에 확산될 수 있는 그 미디어, 이 적절한 미디어를 활용할 수 있어야 돼요. Нужно сделать медиа, что через медиа нужно на весь мир давать слово. 자, 세계복음화 하려면 세 가지가 기준입니다. Если мы хотим совершить евангелизацию мира, нам необходимо иметь три вещи. 정확한 복음, 정확한 메시지, 그리고 정확한 미디어. И настоящее, четкое Евангелие, слово и медиа. 자, 그러면 정확한 복음은 뭘 정확한 복음이라 할까요? А что такое говорится, что настоящее Евангелие? 본래 인간을 정확히 알고 전달해야 되겠죠? И это нужно говорить о человеке, который был с первого раза. 하나님의 형상대로 창조된 인간임을 알려줘야 돼요. Нужно дать знать то, что человек был сотворен по образу Божьему. 두 번째는 그 인간에게 나타난 근본적인 문제를 알려줘야 돼요. И нужно рассказать об основной проблеме, 사단과 원죄와 지옥의 재앙을 알려줘야 И 되죠. нужно рассказать о сатане, грехе и ад. 세 번째는 영적 문제입니다. 그 근본 문제에서 파생된 영적 문제를 알려줄 수 있어야 И 돼요. в-третьих, мы должны помочь другим людям сказать о духовной проблеме, которые пришли через основную проблему. 자, 근데 이 문제는 인간이 해결할 수 없다는 거죠. Потому что эту проблему человек не может разрешить. 어떤 노력을 해도 어떤 방법을 써도 해결이 안 된다는 거죠. Потому что какие бы он усилия ни предлагал, какие бы способы он ни имел, он все равно не сможет разрешить. 하나님만 해결책을 가지고 있는데 그 해결책이 그리스도라는 겁니다. Говорится, что только Бог имеет разрешение, и это разрешение есть Христос. 그 그리스도를 믿고 마음에 영접할 때 이런 어마어마한 치유의 역사가 일어난다는 거죠. И когда мы начинаем верить в Иисуса Христа и принимаем Его в свое сердце, только тогда происходят большие действия исцеления. 그래서요, 영적 문제나 여러 가지로 시달리는 사람에게 가장 먼저 해야 할 치유의 시작이 뭐냐면 정확한 복음으로 영접시키는 겁니다. И самое первое исцеление, которое надо дать человеку, который страдает духовной проблемой, это начать с Евангелия. 자, 그런데 문제는 이 정확한 복음을 어떻게 전달할 것이냐라는 Но 거예요. говорится так, как мы будем говорить о точном Евангелии. 그게요, 현장에 맞는, 현장의 그 배경에 맞는 메시지를 전달해야 됩니다. Нужно провозгласить такое слово, которое совпадает с этим местодействием. 사람은 그 연령에 따라서 좀 달라요. У каждого каждый человек, он разный. 직업에 따라서도 좀 다르고요. И даже смотря на работу человека, 남녀에 따라서도 좀 다르고요. или даже смотря на мужчину и женщину, 질병이 있는 사람과 건강한 사람에 따라 좀 다르죠. и даже немножко отличается от человека, который болеет чем-то, или 경제가 넉넉한 사람과 그렇지 못한 사람이 좀 다릅니다. и человек, который имеет хорошее финансовое положение, или который имеет худшее финансовое положение, немножко разный. 많이 배운 사람과 배움이 없는 사람이 다릅니다. И человек, который учился хорошо или учился плохо, разный. 인간은 근본적으로 같은데 복음을 받아들이는 그 방식과 통로가 조금씩 다르다는 거예요. Кажется, что в основном человек, он одинаковый, но как он принимает слово, у каждого все по-разному. 귀신에게 시달린 사람하고 그런 경험이 없는 사람은 복음을 이해하는 방식이 조금씩 다릅니다. И человек, который колебается бесами, и человек, который не испытал это на себе, немножко разное. 그래서 우리가 복음을 전할 때는 그 현장을 정확히 파악하고 거기에 딱 맞게 복음을 전달해야 되겠죠. И когда мы говорим об Евангелии, мы должны, чтобы это совпадало с этим местодействием. 이건 복음을 변질시키란 말이 아니고요. 그 현장에 맞는 복음을 적절하게 그 사람의 마음에 들어가도록 전하라 이 말이죠. Чтобы вы не меняли Божье Слово Евангелия, а чтобы вы дали такое слово, которое подходит к этому местодействию. 자, 세 번째는 적절한 미디어입니다. И в-третьих, это медиа. 이건 세계화를 하는 배경이 되는 거거든요. Медиа это поможет ради изменения мира. 지금 237에 전 세계로 어떻게 이 복음이 확산될 수 있을까요? И как же сейчас в это время все Евангелие может войти в 237 стран? 이번에 우리 그 코로나 이 팬데믹 사건 때문에 저와 여러분이 이렇게 만나지 않았습니까? И из-за
пандемии, в такой ситуации мы же с вами встретились. 팬데믹 사건이 없었으면 전 여러분을 몰랐을 거예요. А что если бы не было такой событий, как пандемия, наверное, я бы не смог с вами встретиться. 매주 토요일마다 이렇게 뵈니까 우리 가족 같아서 너무 반갑습니다. Я каждый раз, каждую субботу рад вас видеть, потому что мы уже как семья. 지난번에 우리 정문식 성사님 때문에 저기 파키스탄도 인도도 계속 메시지를 할 기회가 있었거든요. И благодаря миссионеру Пацон, у меня был такой шанс также вести школу проповедовать в Пакистане. 이 미디어가 그렇게 중요한 거죠. И медиа это очень важно. 그 모세오경이라는 것은 그 시대에 필요한 미디어였습니다. И Пятикнижие Моисея было необходимо именно в ту эпоху. 바울의 14개 서신도 그 시대에 필요한 미디어였어요. И 14 посланий Павла это было как медиа в ту эпоху. 루터 같은 경우 성경을 번역한 것이 철저한 그 미디어였습니다. А медиа Лютера было то, что он перевел Библию. 막 서적을 책을 저서를 해서 배포한 것도 아주 중요한 복음이 증거되는 미디어죠. И самое важное медиа было то, что написать книгу и помочь людям дать знания. 방송을 통해서도 이 복음이 증거될 수 있죠. И через трансляцию это Евангелие может быть передано. 근데 지금은 어떤 면에서 인터넷이라는 이 매체가 아주 중요한 그 미디어입니다. Но сейчас в это время интернет играет большую роль именно в этом. 정확한 복음을 정확한 현장에 이 미디어를 통해서 증거하는 것이 237을 치유하는 가장 중요한 조건이다 이렇게 말씀드리는 거죠. Мы можем сказать, что точное Евангелие нужно передать на точных местах действия, имея такое медиа. 자, 이 세 가지를 활용했던 사람들이 누구냐? 이거 증거를 한번 И 살펴보겠습니다. давайте рассмотрим о 3 людей, которые использовали такое. 그 렘넌트 7명이 다 공통적이에요. И все 7 библейских ремнантов одинаковы. 애굽의 노예로 들어가는 것은요. 어떤 면에서 그것도 하나의 미디어입니다. В какой-то степени войти в Египет как раб, это тоже как медиа. 그때는 직접 가지 않으면 안 되니까 언약을 가진 사람이 직접 들어가는 수밖에 없었어요. И тогда была такая эпоха, что человек должен был сам войти туда. 요셉이 노예로 안 갔으면 어떻게 바로 왕이 하나님에 대해서 들을 수 있었겠습니까? А что если бы Иосиф не пошел бы рабом в Египет, то как бы он смог встретиться с фараоном? 자, 그 시대는 어차피 직접 가야 되는 거예요. В ту эпоху было такое, что нужно было идти самому лично. 그래서 전도자 자신이 편지의 역할을 한 거죠. И поэтому благовестник сам вел роль письма. 블레셋 아람 시대에는 포로로 가는 것이 미디어입니다. И что Арам и филистимляне, это было то, что нужно было пойти туда. 아수르, 바벨론 이런 이곳에 포로로 가잖아요. 이게 전부 다 미디어입니다. И то, что попали в плен в Ассирию или Вавилон, это и есть медиа в ту эпоху. 로마의 속국이 된 거예요. 이것도 로마의 속국이 되었기 때문에 사실은 전 세계로 기독교인들이 흩어질 수 있는 중요한 사건이에요. 그것도 미디어입니다. И то, что попали в колонию под Рим, это тоже было медиа. 로마가 전 세계 도로를 다 깔았잖아요. И Рим, он смог построить все дороги. 모든 도로는 다 로마를 향한다. 이렇게 하는 얘기가 있었죠. Есть такое, что говорит, что все дороги ведут к Риму. 그 전 세계로 흩어진 그 유랑 백성이 결국은 그 시대는 그게 미디어가 된 거죠. И люди, которые кочевали в то время, для них это стало медиа. 이제 그들이 정확한 복음을 가지고 그 현장에 맞는 복음을 전달했다는 것이죠. Потому что, имея точное Евангелие, они свидетельствовали правильно. 자, 바울 이후의 사람들은 어땠을까요? Люди, которые были после Павла, как было? 예를 들면 우리가 바울을 한번 살펴보자는 것이죠. И давайте рассмотрим о Павле. 바울과 그때 전도운동했던 사람들 특징이 오직 복음이었습니다. И особенность Павла и тех людей в ту эпоху, это было только Евангелие. 사도행전 4장 12절에서 베드로가 이렇게 고백하잖아요. И Деяния 4:12 Петр исповедуется так. 다른 예수는 구원을 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없습니다. И он говорит, что ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. 다른 구원자가 없다. 그게 오직을 얘기한 거죠. Говорится, что нету другого спасителя, говорится, что есть только. 빌립보서 3장 7절로 9절에 보면 바울은 그리스도 외에 다른 것들은 다 배설물 수준이다 이렇게 얘기했어요. От Филиппийцам 3:7 Павел говорит, что все почитают за суд, кроме Христа. 그리고 그것을 증거하려고 어디로 갔냐?
회당으로 И 들어갔어요. куда он пошел свидетельствовать об этом? Он пошел в синагогу. 그 회당에 가서 렘넌트들을 대상으로 복음을 전한 И 거죠. идя в синагогу, именно собрав ремнантов, он вел обучение. 그리고 각 지역에 있는 교회에 14개 서신을 보내서 이 복음이 확산되는 세계 복음화할 수 있는 길을 열었대죠. И он также открыл такую дорогу ради евангелизации мира, отправил по всем регионам 14 посланий. 자, 그러면 우리가 루터와 칼빈은 또 어떤 사람일까요? Но если так, то Лютер и Кальвин, какие они люди? 루터는 오직 복음을 로마서 1장 16절, 17절 말씀을 붙잡아가지고 그거를 전했습니다. И Лютер, имея местописание Римлянам 1 глава 16 по 17 стих, говорил, 그 내용은 이겁니다. 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 됨이니라. и он сказал, что «Ибо я не стыжусь благовествования Христова, потому что оно и есть сила Божья ко спасению всякому верующему». 그리고 복음에는 하나님의 의가 나타나서 믿음으로 믿음에 이르게 된다. 이렇게 얘기합니다. И также в 17 стихах в нем открывается правда Божья от веры в веру. 하나님의 의는 그리스도를 통해서만 나타난다는 얘기거든요. Говорится, что Божья правда проявляется только через Христа. 그리고 그를 믿어야 의롭게 된다는 거예요. И уверив только в Него, можно стать 그야말로 오직 복음을 강조한 거죠. праведным. И только поэтому говорится только Евангелии. 자, 그들이 어떻게 이 복음을 확산시켰습니까? И как они могли распространить это Евангелие? 그때는 상황이요. 성경을 읽지 못하는 시대였거든요. И тогда была эпоха, когда они не смогли читать Библию. 그때는 성경은 신부들이 독점하고 있었어요. И тогда было, что Библию не каждый мог иметь. 그래서 현장에 정확하게 메시지를 전달하는 가장 첫 번째 시작한 것이 성경을 번역한 겁니다. И в то время не было Библии, поэтому начали переводить Библию. 하나님께서는요, 이 루터가 성경의 번역의 필요성을 느끼고 있을 때 그에게 적절하게 이것을 도울 수 있는 사람을 만나게 합니다. И Лютер, когда нуждался в переводе Библии, он встретился с человеком, который помог. 독일의 작센 지역에 살고 있는 프리드리 3세라는 그 선제후, 그 지역을 통치하는 일종의 제후죠. 이 사람을 만나게 И 합니다. он встретил с Фридриха, который жил в Германии. 1521년에 사실은 만나게 된 겁니다. И в 1521 году он встретился с ним. 그때 보름스라는 지역에서 종교 재판이 있었습니다. И в одном регионе был суд над религией. 그때 이제 루터가 거기에 참석했었죠. И тогда участвовал Лютер. 근데 이미 루터를 죽일 목적을 가지고 사람들이 있었기 때문에 그때가 이제 루터가 죽느냐 사느냐는 기로에 서 있었을 때입니다. И тогда многие люди хотели осудить Лютера и убить, тогда были люди, которые стояли. 그때 이 프리드리 3세가 루터를 납치하듯이 살짝 빼가지고 자기가 있는 바르트부르크라는 성에서 생활하도록 이렇게 보호했습니다. И Фридрих III, он смог помочь Лютеру вместе с ним проживать, скрываясь. 바로 그곳에서요. 1년 만에 성경을 번역을 합니다. И именно на этом месте он смог в течение года перевести Библию. 혼자서 라틴어 성경, 그것도 히브리어 또는 히브리어 성경 또 라틴어 성경을 가지고 독일어로 혼자서 1년 만에, 그 1년이 안 걸렸다고 그래요. 한 6개월 걸렸다고 하는데 6개월 만에 번역을 완성합니다. И, наверное, даже год не занял, он в течение полугода смог перевести Библию 이게 на германский язык. 루터가 생각한 정확한 메시지예요. И это было точное послание, которое Лютер думал. 이걸 통해서 그 사람들이 오직 그리스도, 오직 믿음, 오직 은혜, 이걸 알기를 원했던 거죠. И через это он хотел, чтобы люди познали, что только Христос и только. 그 번역한 이후에 1883년까지요. 루터가 쓴 성경책이 850만 부가 인쇄가 됐다고 해요. Что до 1883 года то, что Лютер перевел Библию, около 500 тысяч страниц было распечатано. 역사학자는 뭐라고 하냐면요. 독일어를 글로 읽을 수 있는 사람들은 거의 루터의 성경책을 봤다. 그 시대. 이렇게까지 얘기할 정도입니다. И что сказали ученые? Они сказали, что люди, которые не смогли тогда читать, смогли уметь читать на немецком языке Библию.
이뿐만 아닙니다. 칼빈이라는 사람도 있죠. И не только он, есть человек по имени Кальвин, 다른 말로 깔뱅이라고도 하고요. и по-другому еще его 그 называют. 사람은 기독교 강요라는 책을 씁니다. И он написал книгу о христианстве. 근데 그 내용은 뭐냐면 사람들이 성경을 읽으면서 또 복음을 잘 이해를 못하고 엉뚱하게 해석할 수 있겠구나 생각한 거예요. Он написал «Христианское принуждение» книгу, и очень много людей неправильно поняли. 그래서 성경을 올바르게 볼 수 있는, 정확히 복음의 관점에서 읽을 수 있는 그 안내서를 쓴 것이 기독교 강요입니다. И ради этого Кальвин написал «Христианское принуждение», чтобы люди смогли правильно понять. 이것이 현장에 맞는 메시지를 어떻게 전달하느냐 고민해서 나온 결과물들이죠. И это заключение, когда человек начал думать, как можно на местодействие дать подходящее слово. 그럼 그때 당시 미디어는 뭘까요? И тогда, если так, в те времена медиа это что 그건 такое? 정치를 활용한 겁니다. И они использовали политику. 자, 루터가 바르트부르크 성에서 성경 번역을 했다 하더라도 이것을 전달해주고 확산할 수 있는 환경이 아니면 절대 안 되잖아요. И даже если Лютер смог на этой горе перевести Библию за очень короткое время, но если не такая помощь, он не смог бы это распространить на большинство людей. 이때 당시에는 교황하고 이런 그 제후들하고가 굉장히 사이가 좋지 않았습니다. И в те времена люди, они хорошо не обменивались чем-то. 또 황제가 누가 되느냐에 따라서 교황하고 여러 가지 정치적 관련이 있는데 이 제후들이 루터를 도와서 그 시대에 복음을 전할 수 있는 그 미디어 역할을 다 해준 거예요. И в те времена люди были, которые помогли Лютеру. 그래서 우리 사명자들이요, 이 복음이 증거되기 위해서 어떤 사람을 만나고 어떤 사람을 활용하느냐, 이것이 굉장히 중요합니다. И наши служителя очень важно, когда вы думаете, что нужно использовать, какой материал ради этого местодействия. 그래서 영향력 있는 사람을 활용해서 그 시대의 그 정치적 흐름, 경제적 흐름을 적절하게 활용해서 이 복음이 확산될 수 있도록 하는 것도 대단히 중요한 미디어의 역할 중에 하나다. И очень важная роль медиа это то, что встретить такого человека, который будет подходить. 자, 그렇다면 지금의 미디어는 뭘까요? Но если это то медиа, которое говорится сейчас, какое? 오늘날 우리는 어떤 미디어를 활용하면 될까요? И на этот день какой мы должны использовать медиа? 교회를 활용해야 됩니다. Мы должны использовать такой медиа, как церковь. 어떤 교회일까요? Какая церковь? 이번에 유 목사님이 아주 중요한 말씀을 주셨어요. И на этот раз пастор Риглансо дал очень важное послание. 지금 저와 여러분이 지금 토요일 날 이렇게 메시지를 한 게 남지 않습니까? И я и вы, мы каждую субботу вечером вместе разделяем слово. 이렇게 주일이 아닌 날, 주일을 피해서 전 세계에 있는 모든 사람들과 이 예배가 될 수 있도록 하라는 겁니다. И говорится, что нужно сделать богослужение с людьми в будние дни, которые находятся по всему миру. 저는 정말 감사한 게 우리 그 통역하는 우리 사야가 있어서 잔사야 자매가 있어서 이렇게 할 수 있는 게 전 정말 하나님의 은혜 중에 은혜인 것 같아요. И мне кажется, что я рад, что все равно есть рядом переводчица в какой-то степени, что я могу встретиться с людьми. 근데 또 가만히 생각하니까요, 옆에 있지 않아도 우리 다른 나라에 있는 분이 통역해줘도 되잖아요. 그래서 이 통역이 전 세계에 이렇게 언어를 통역해 주시는 분이 계시다면은 이게 다 되겠구나 이런 생각이 드는 И 거예요. я думаю, что даже если рядом не будет переводчика, я могу встретиться с таким переводчиком, который сидит в другой стране, но если есть переводчики, которые язык подходит, то все возможно. 나는 우리 안나 자매가 그 한국어를 좀 공부해서 그 스위스로 가면 거기서 통역해서 그 주변에 또 통역을 해주면 좋겠다 이 생각이 들어요. Я думаю, что очень хорошо было бы, если бы сестра Анна немножко подучила бы корейский, смогла, когда она поедет в Швецию, на этом регионе вести роль переводчицы. 스위스가 뭐 프랑스어 씁니까? 아니면 뭐 독일어 씁니까? 하여튼 그 언어들이 다 유사하니까 한국어를 공부해서 그것을 통역을 해준다면 더 많은 제자들을 만날 수 있지 않겠나 이런 생각이 들어요. Я не знаю, какой язык в Швеции люди используют, но очень хорошо было бы, что можно было бы слово. 이렇게 해서 우리 안나 자매도 한번 언약을 잡아보세요. 통역자의 언약을. И попробуйте, наша сестра Анна, ухватиться за завет
переводчице обратиться. 아, 요즘 뭐 K-pop 때문에 한국어 공부하는 사람이 되게 많아요, 아가씨들이. И очень много молодых девушек, которые из-за корейского кей-попа учат корейский. 아, 방송에서 보면은 그렇게 한국말을 잘할 수가 없어. И если увидеть какие-то видео, они очень хорошо разговаривают. 근데 그 자매들이 아까운 건 뭐냐, 복음을 모르니까 쓸모가 없어요. Но что самое немножко грустное, то, что они не знают Евангелие. 근데 우리 안나 자매는 복음도 정확히 알죠. 예? 그렇다면 뭐 최고의 통역자가 될 것 같아요. Но наша сестра, она знает очень точно Евангелие, поэтому вы можете стать наилучшей переводчицей. 내가 스위스로 유학 간다고 하니까 러시아 말만 하는 게 아니고 다른 나라 말도 좀 잘하는 것 같아요. И то, что я услышала, что вы поедете учиться в Швецию, мне кажется, вы не только хорошо говорите на русском, но и вы знаете и другие языки. 이게 우리가 복음을 전하는 미디어라는 거예요. Это кажется, что это медиа, куда мы приглашаем об Евангелии. 이게 이제 이런 인터넷 시대에서만 가능한 일이에요. И это дела, которые могут происходить только в эпоху интернета. 근데 반드시 이거를 교회라는 이름으로 해야 된다는 거예요. Но говорится, что нужно не забывать об имени церкви. 왜냐하면 그냥 개인의 어떤 생각을 말하면 안 되고 정확한 메시지를 가지고 예배를 드리라는 거죠. 이 메시지가 증거되고 여러 가지를 이렇게 교회에서 하듯이 해야 된다는 거예요. Говорится, что нельзя говорить мои слова на месседе, а нужно именно иметь точное Божие Слово, как в церкви, на месседе передавать. 그리고 특별히 그 무슨 알코올 중독이나 그리고 때로는 어떤 그 자살 예방이라든가 다양한 어떤 특수한 경우에 고통당하는 사람을 위한 예배도 따로 드려주라 이렇게 얘기를 하고 있습니다. И также говорится, что нужно вести такое богослужение отдельно для тех людей, которые заболевают алкоголизмом или страдают наркоманией или еще что-то. 그것도 이제 같은 주일날 하지 말고 다른 요일에 그래가지고 치유 메시지를 통해서 예배드리라 이렇게 얘기를 해요. Говорится, что не только в воскресенье такое богослужение, а ради таких людей отдельно в будние дни нужно проводить специальное богослужение. 나는 유럽을 보면은 분명히 마약 문제하고 동성애 문제가 상당히 심각할 것 같아요. Несмотря на Европу, я думаю, что, наверное, очень большие проблемы именно в связи с наркотой и с однополыми отношениями в Европе. Очень проблемы такие. 그곳에 정확한 복음이 들어가서 치유할 수 있는 예배가 되어지면 좋겠죠. И очень хорошо, что если на таких местах действия будет такое богослужение исцеления. 그리고 전문인들을 상대로 하는 예배도 회복하라고 얘기합니다. И поэтому нужно восстановить богослужение, когда будут собираться специализированные люди. 이런 경우는 뭐 어떤 요일을 정할 수 없겠죠. 왜냐하면 뭐 항공사의 뭐 그 조종사라든가 아니면 뭐 의사라든가 뭐 변호사, 검사라든가 정치인이라든가 굉장히 시간이 변동이 심한 분들은 또 나름대로 그런 시간대에 예배를 드리라는 거예요. Конечно, есть пилоты, которые работают в авиации, или врачи, ну или политики, которые им тяжело именно собраться в воскресенье богослужение, поэтому нужно в будние дни создать. 자, 내용은 뭐냐? 정확한 복음을 현장에 맞게 그리고 적절한 미디어를 활용해서 전달하라 이 말이죠. И какое же содержание, имея точное Евангелие на точных местах действия, которые подходят на это место действия, нужно, имея наилучшие медиа, проповедовать. 이게 237을 치유한 사람들의 자세입니다. И это позиция людей, которые исцелили 237 стран. 우리 귀한 우크라이나 사명자분들도 이 언약을 붙잡고 한번 응답을 사실적으로 받기를 주의 이름으로 축원합니다. Господа, желаю благословения, чтобы наши слушатели, которые сейчас слушают это слово, смогли уплатиться за это. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Богу благодарить. 오늘 주신 말씀을 통하여 복음의 흐름과 또 237을 치유할 사람들의 언약을 바르게 붙잡고 현장 살리는 주역이 되게 하옵소서. Дай нам правильно охотиться за сегодняшнее слово чтения Евангелия и за слово, которые люди, которые сидят в 237 стран, дай нам ухватиться правильно. 영적인 대사, 영적인 의사, 영적인 파수꾼의 사명을 온전히 감당하도록 축복하여 주옵소서. Благослови нас, чтобы мы смогли нести за собой такую миссию, как духовный посол, духовный врач и духовный страж. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 자.